Значит, Twin Cool Samsung Refrigerator. Вот здесь вот фильтр, когда вставлен, вода слабо льется. Когда он не вставлен, вода льется быстро. Поэтому нужно поменять вот этот фильтр хаусинг целиком. Вот, также здесь вот есть проблема. Значит, здесь вот упал айсмейкер и не вытаскивается вот этот бокс. Что делать, непонятно. Видимо, придется вот вырывать вот этот весь бокс, вырывать прям пластик, чтобы все вылезло. Вот. Но это уже техник придет на месте и посмотрит, как можно это вырвать все. Вот, может как-то подцепить, может еще что-то сделать. В общем, вот такая вот история. Ну вот это вот мой без гарантии.